Всем привет! С вами, как всегда, я, Илона. И сегодня у меня, как бы, видео опять с Нюшей. Если вы посмотрели уже школу балета, хотя она еще загружается, то вы знаете, что там Нюша пила воду и нам мешала. Наверное, хотела в видео. И сегодня будет видео как раз-таки про нее. Я расскажу, где мы ее купили, что там было. А также будет небольшая, ну, может, там что-нибудь, о чем-нибудь поболтаем. Ой, извини, нюсик. Ну, э, что-то я замолчал, я, наверное, думаю. Итак, купили мы ее... Её где-то 26 июля. На этот момент ей было два месяца. Ей скоро уже годик будет. Это будет 26 мая. Не грызи расчесочку. Это будет 26 мая, ей годик. Да, тебе годик будет, тебе годик будет. Ты чё кусаешься? Ей будет годик. Мы ее купили в Новороссийске в зоомагазине, так как мы переехали в Новороссийск. Опять ты грызешь? Ты, да что ж ты такое? Так, я вижу вам не видно ее. Я подвину сейчас камеру. О, у меня там Apple Jack валяется. Ты что там делаешь, Apple? Я не знаю. У Нюсика коричневенькие глазенькие. У нее коричневенькие глазоньки. И она любит, когда я ее чешу вот, вот тут. Вот. Я ее положила на подушечку. В общем, мы ее... Её... Ну и что ты к нам жопой повернулась? М? Вот так вот. Мы ее купили в зоомагазине. Там был небольшой выбор морских свинок. Можно было купить совсем маленькую, а можно большую. Но выбор у меня остановился именно на ней. На двухмесячной моей Нюшеньке. Моей хорошенькой. Мо моя Нюша, она сначала, поначалу, очень была, ну, как замкнутой такой. Сначала боялась всего, но потом через дня 3-4 к нам уже привыкла. Мы... Она поняла, наверное, что мы ее хозяева. Ну и привыкла и уже не боится совсем. Ну, правда, кусается иногда, но ничего страшного. Но полпальца точно не отгрызет. Любит все подряд грызть. Все, что не... ей попадется. Скотч, мои игрушки, клетку, бумагу. Что она только не грызет. Даже руки мои грызет. Да ладно. У нее коготки, но ну они еще не очень большие, так что стричь их не надо, но очень острые. И она царапается, как котенок. У меня она вечный котенок. Она со мной смотрит... Ай, вот опять она меня царапнула. Она со мной смотрит эфиры. Особенно мы любим эфир, как я его называю, дяди Леши. И она она любит там зайку. Очень любит зайку. очень любит грызть. Вкусно. Мне там приходит столько всего. Что, вкусно? Вкусно? Ч ты нюхаешь-то ее? Э, у нее никаких проблем нет. У нее порода розеточная. Вот, вы можете, наверное, за Ты что? Ч, моя козявка? Моя козявочка. Она розеточная. Вот розетка. Вот розетка, вот розетка. Ну, у нее их много. Штук 8, может. Купаться она, не знаю, как остальные морские свинки, но купаться она любит. Но мы ее очень-очень-очень редко купаем, только по особым случаям. Она очень любит смотреть на зайку в эфирах дяди Лёши. Ну, вот такая она. И, кстати, она зайке тоже привет передает. А еще она боится щекотки. Она боится щекотки. Она боится щекотки. А ну, Леш, Лег. Вот, опять грызет. Она, кстати, любит со мной слушать музыку. У нее есть песня, под которую она постоянно пищит. Это Milky Way. Песня Open Kids группы. Может, слышали? a goes the Take my hands and I fly away. Ну, вот такая вот, может, слышали. Но под мой голос она не пищит, потому что привыкла к тому. Вот такая у нас Нюсик. Она очень хочет побыть в чем нибудь эфире. Наверное. Ну, думаю, хочет. Чего не хотеть. Она опять ест мою руку. Ну ладно, думаю, вы поняли, о чем я хотела вам рассказать, о Нюша. Не А с вами была я и мой президент канала Нюсик. Нюша, посмотри в кадр. Да, нет, не туда, в кадр. Ой, молодец. Она вас с вами прощается. Пока!